Великое приобретение – быть благочестивым и довольным. Ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем и благодарны от сердца единому, премудрому Богу и Творцу. Господи, Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле! Слава Твоя простирается превыше небес. Из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу ради врагов Твоих. Когда взираю я на небеса, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что Ты помнишь его, и Сын человеческий, что Ты посещаешь его? Немного Ты умолил его перед ангелами, славою и честью увенчал его, поставил его владыкою над делами рук Твоих. Все положил под ноги его, овец и волов всех, и также полевых зверей, птиц небесных и рыб морских. Все приходящее земными путями. Господи, Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Аминь.